Здрасте. Здрасте. Чего тут делаете? Не знаю, я здесь не живу. Да. Скажем так, атмосферно тут. Предположительно, сетчатая шахта, так что выйду. И нет, ошибка. Ай. Шахта не сетчатая, зато АГИК-ДК. Ну раз уж жду, он глюканул, куда-то вниз поехал. Приехал. Здравствуйте. Здравствуйте. На 9-й нет. А, на 9-й. Это 9-й. Какие-то тут артефакты, в которых копаться не сильно-то желание. Релейка, кстати, по-моему. Но не на этажной.